Всем привет! С вами я Лев, и сегодня я собираюсь поиграть в Роблоксе. Чё? Он на меня бежит! Бежим, пацаны! Около этой машины. Постою, наверное, он убежал. Он слишком близко, нужно куда-то спрятаться за этими завалами. Спрятаюсь за контейнеры. Фух, повезло. Повезло мне так, повезло, вы даже не понимаете. Тихо, он, кажется, идет. Вы это слышите? Что это сейчас было? Ладно, это первая часть, когда я убегаю от скибиди туалетов и камераменов в Роблоксе. Всем пока!